Доброго дня! Доброго! У нас сьогодні пацієнт арсенян Михайло Юрійович. Вага 182 кг. Важкий ступінь апної встановлений 30 зупинок на годину. Мінімальний кисень 72%. Тому сьогодні ми провели підбір сіпапа. І прошу поділитися своїми першими враженнями від сіпапа. Ваши почутя. Мои ощущения таковы, что обычно у меня, когда я просыпался, были головные боли, такая отечность, тяжело было дышать. Но после СИПАП аппарата, сегодня впервые за долгое время у меня не болела голова, я бодрый, у меня такое ощущение, что даже отечности нету и даже светло в голове. И ну вот такие ощущения. То есть все начинает меняться. Все меняется и Ну, я очень в восторге могу так сказать. Потому что Забудьте ведь чутья. Я забыл вообще вот впервые за долгое время я выспался. Кстати, початок, так что терпение и дисциплина по культуре сну. Мелатонин. цісим і позитив. І худаємо. Зустрічаємося через 9 місяців. Спасибо большое. Доктору кому ви скажете дякую. Доктору Жердєвой. Я... Жердєвой, да, Жердєвой обов'язково. І дотримуйтесь її порад також. Хорошо. З богом.